вот еще алфавит, откуда произошел алфавит. Да, ну это вот здесь вот нарисована голова, то есть это голова Кришны. Так, ну вот это, да, она здесь вот нарисована. А вот, да, вот здесь давайте мы сейчас покажем. Вот первая, это вот первая строчка, вот эфир, да, это, вторая это вот у нас воздух, и третья это вот огонь, это вода, четвертая и пятая вот земля. Откуда они изначально зашли? Они изошли вот как раз изо рта Кришны. Это произносится согласные. Согласные это спарши, это касание, сприш касание, спарши. Это то место, где язык касается вот, неба. Ну, вот, допустим, заднеязычно они как бы произносятся ха, задней части горлом произносятся, да? Вот, полотальные это вот плашмя, ня, вот, ня, ча, ня, ча, да. Вот третий это огонь, это церебральный, это кончик языка к верхнему небу. На. Это плюс ра, допустим, еще. Здесь вот нету этой таблички, а вот здесь вот эта табличка, здесь она более полная, здесь вот те звуки, которые относятся к первой, второй, третьей или четвертой, или пятой. Вот. А пятая это земля. Земля это уже запах. То есть, ну, там, это губные. Это губные, да. Из губ Кришны произошли. Из губ Кришны произошли. Класс разговорного санскрита Ки-джай. Если есть какие-то вопросы, пожалуйста, оставайтесь. Киртан, если будем производить вокруг огня, это будет еще сильнее действовать, получается, работать? Есть определенные правила яги. То есть это не просто так. Это не просто так. Еще раз говорю, вокруг огня киртан это очень серьезное дело. Поэтому они запрещены, лучше не баловаться. Вот, допустим, чтобы вы хотите, если усилить, вот браманы в прошлом, они, чтобы усилить действие мантры, они произносили шепотом. Шепотом. Ну и молча можно вообще. Молча, да, но это очень высокий уровень. Молча очень сложно повторять правильно. Это вот кто получил второе посвящение Гаятри мантру, вот такой шнурочек дают, да? То есть это уже они произносят Гаятри мантру молча. То есть это следующий этап. Вот. Харидас Такур, Брахма, да, мы о ком говорим Брахма, он повторял каждый день 300 тысяч святых имен. 100 тысяч он повторял громко, 100 тысяч шепотом и 100 тысяч вот, молча. В уме.